show you what it looks like before you pop it on the face. But this is the sort of shade that you're getting. That's the sample. Oops. Dark. I see. You want it darker? Okay. Let me remove this. Thank you very much. It is too dark for me. Too dark? Oh, okay. You might want a lighter one. I'll get you another one. I will try this which you gave me. Yeah, still try it though. You can And then we will decide if good quality. That's it. If it is, will be good for my skin. Yeah. So do you want the lightest one then? This one here is the lightest. Oh, very beautiful. Like this one. Yeah. Oh, sorry, I don't want too much to come out, you see. Beautiful. It is like light and beige. Boy, very beautiful. So I'll put this one in a pot for you. Let me just have one. Oh, thank you. You're welcome. I like this color. And I like texture because I like full color. Coverage, yeah. Not everybody like full color, but... I would like to hide rosacea. No, I understand. So I'll put that in a pot for you. Thank you. It is from same collection, yes, my love? Same collection, yeah. Yes, you can. Ah, okay. Then my friends come and buy in the shop. And maybe not all, not only my friends, because I put on YouTube, and that's why many people look. I remember when you were in there. Yeah. Thank you very much. You're welcome. Thank you. You're welcome. Which is more lighter, yeah? I think the natural is more lighter and the creme is a bit more beige. It's more, yes, for me it's good. Light is beige. Yeah. The natural. Not just white. Yeah. Like you can see. It is not good. Yeah. So you want it a little bit darker just to cover the ratio. Yeah, absolutely. So I think the natural is more of a pinky tone, whereas the creme is more of a beige undertone. Okay. Thank you, darling. You're welcome. Thank you very You're much. Welcome. Later I will tell you. Thank you so much.
Sisley, very good, but not big collection. It is very good. In London, bigger collection. I'll be honest, I don't know too much about it, if I'm honest, but it is a good brand. I'm more like, I come on Le Mer. It's very good. Yeah. It is a fantastic brand. I know. She had a lot of customers. Did you try something? I've tried the cleansing balm. It gets all my makeup off straight away. It was really good. But there should be a lady on here called Carolina. She's an expert in it. So she does that, and then I'm on Le Mer. I love it. Love Le Mer. Many people love, I guess. Yeah, absolutely. But I never try Le Mer. Have you not? No, please give it a go. Dior, Lancome, many another. But... usually when I like, I already don't want to change. Yeah. Because I always have these pills and I don't want to change. No, I know what you mean. But now my is nearly little bit. Yeah, it's scraping the bottle now. Yeah. But thank you so much. Thank you very much, my love. Thank you for your attention. Так, сейчас мы смотрим Sisley. Великолепная косметика. Она, конечно, не дешевая. Но говорят, что она того стоит. Если честно, я не пробовала. Это для загара, чтобы для цвета кожи, допустим, делать цвет загара. А что это у нас? Здесь никого нет, и некому объяснить. Это что-то для тела. Но, во всяком случае, кто понимает английский, вот на бутылочках можно прочитать. Здесь, конечно, не такой большой выбор у них, как, например, в Лондоне. Но, тем не менее, все же есть из чего выбрать. Я пока не вижу декоративную косметику. Сейчас посмотрим. Что это? Что-то я не вижу пока ничего декоративного. Все для лица. Но это очень... Это, кстати, что-то новенькое, видите? Новинка. Вот. Они перед Крисмасом забрасывают что-то новое. Так. Я не вижу почему-то. А, вот, с этой стороны. Ну что, начнем с зеркала. У них такие зеркала красивые, с такой подсветкой замечательной. Так, это пудра. Вот тут указаны тона, какие. Компактная пудра. Вот. Читаем, не ленимся, читаем. Это парфюм. Наверное, нет, это женский, но какой-то он как мужской.
темная такая бутыль. Может, юнисекс. Тушь, которая обещает объем. Ну, тоже вот это вот как бы делает тон на лице. Якобы, ну, загорелый. Так, это, наверное, тушь. Вот картинка, да. Это тушь. Это обещает закручивать ресницы. Это обещает вторая, которая новая новинка, видите, удлинение, ну, удлинять. Это объем, что это? Не знаю, что это обозначает. Не знаю, что это обозначает. О, вот тут. Везде разгуляться. Так. Это у нас пудры. Тональные. Не хочу уже просить, чтобы не думали, что я пришла сюда за пробниками. Не, ну они не то, что просить, они сами предлагают. Ну, как бы... Hi, how are you? Good, how are you? Thank you, fine. Не хочу, я остановилась на том, что не хочу злоупотреблять, так сказать, гостеприимством. Потому что хочется, в принципе, попробовать много, но не все хочется как бы забрать в один день. Чтобы потом они между собой не говорили, что я там прихожу и не только съемку делаю, но еще и занимаюсь как. Ну, в общем, не важно. Ой, какая красивая тушь. Что она лежит? А вот это красиво. Мне не нравится, когда вот она вот так вот, видите, там бронзер, там и пудра, румяна, все вместе. Очень неудобно. Знаете почему? Вот для тех, кто покупает, допустим, косметику, любит и покупает много, обратите внимание, вот такие вот варианты лучше не покупать. Ваша кисточка влезет, к примеру, вам нужна пудра, ваша кисточка влезет только в этот участок. А здесь он очень узенький. Это, может быть, на камере он кажется большим. На самом деле он очень узенький. А этот еще меньше, там, где румяна. Здесь румяна вообще, ну, просто, я не знаю, мини. Вот как попасть кистью вот сюда? Вот как? Ну, и вот этот вариант тоже. Я считаю, что это не продумано. Очень неправильно. Поэтому... Те, кто покупает косметику, любит покупать косметику, покупайте отдельно все. Пудра отдельно, румяна отдельно, там, хайлайтер отдельно, бронзер отдельно и так далее. Поэтому тогда будет все нормально, потому что вот этим пользоваться нереально. Когда нужно тыкать кисточкой конкретно в какой-то маленький участок. Да, Сисла, вы не продумали этот вариант. Большой выбор у них туши.
карандаши тоже разные, помады. Это их тени, такие не темные. Кто любит светлые тени, вот видите, эти серебряные, ну и так далее. Темных здесь нет, я не вижу. Ну, косметика качественная, хорошая. Не знаю, там, насколько она оправдывается стоимость, но она хорошая, качество хорошее, и она, конечно, дороже, чем там Ля Мэр, даже Ля Мэр, естественно, наверное, даже Ля Прери тоже дешевле, хотя я не знаю, не буду сравнивать, наверное, в зависимости от того, какой продукт. Ну, в общем, как бы вот на этом остановимся здесь.